Моторчик для автономки сильно стучит. Прикручен к кузову. В общем, что решил сделать. Вот у меня был старый ремень. Я его что сделал? Я уже попробовал. Ну, правда, подвесил его и включил. Что сейчас сделаю? Значит, возьму его, стяну к хомутикам и подвешу, чтобы он вот так висел. Попробовал, в принципе, результат мне понравился. Лучше значительно стало, хотя некоторые пишут, есть бесшумные насосы. Я не понял, где их там поискать. Но уже значительно лучше стало. Как бы автономки у меня до этого не было, не пользовался ей. Прикрутил его к кузову. Он сильно стучит. Но решил поменять другой. Другой поставил, также стучит. Полазил в интернете, пишут, что это болезнь у них. Ну, в общем, решил на подвес сделать. Как бы ремень. Вот такой взял. На болты его посажу, прикручу. И будет как бы на подвесе. Ну, как глушители висят. Как бы вот тоже такую систему хочу поставить. Посмотрел, значит, продаются как бы глушители. Но некоторые пишут, от них толку никакого нет. От того, что глушитель пластиковый, он еще сильнее звенит. Ну вот решил выйти из положения вот таким способом. Вот я болтики подготовил. Я их сейчас прикручу. Просверлю, значит, ремень. Прикручу болтики на шайбы. Будет как на подвес. Попробовал, в принципе, нормально. Вот у меня, значит, здесь такой подвес будет. К нему прикручу. Как-то вот так.